Что мы ожили в Тебе и живем с Тобой, Господь. И мы не представляем жизни без Тебя. Ты наш источник жизни, Иисус. И я так благодарен Тебе за это, Господь. И когда мы здесь собрались все вместе, Господь, нам хочется, чтобы наш источник жизни, Господь, и все наши песни, все наши разговоры были направлены только к Тебе, Господь. Потому что Ты такой славный, Ты такой великий,
Ты такой чудный Господь, и мы славим Тебя, Иисус. Мы поклоняемся Тебе, наш Царь. Наш Бог, всемогущий, царствует во славе Своей. Наш Бог, чудный, сильный, любящий, всемогущий Бог. Наш Бог, всемогущий, царствует.
нашим поклонением. Боже, прими сегодня нашу жертву хвалы. Прими поклонение наших уст сегодня. Боже, пусть это будет приятным благоуханием для Тебя, Иисус. Мы не хотим молчать о Твоей доброте. Мы не хотим молчать о милости Твоей, Бог, потому что все, что мы имеем, это дал Ты нам, Иисус. Иисус, в нашем сердце есть Божий мир, который превыше всего. Иисус, мы хотим быть благодарными Тебе. Мы хотим быть людьми, которые умеют славить Своего Бога. Наполни нас, наполни нас. Мы жаждем Тебя, мы жаждем Тебя. Наполняй, Господь, Духом Твоим, силой Твоей, помазанием свыше. Боже, мы хотим сегодня переживать особенную Твою любовь, особенное присутствие. Боже, может, кто-то здесь никогда не переживал Тебя. Боже, пусть будет сегодня этот день. Боже, пусть сегодня будет этот день встречи с Тобой. О, Иисус, пусть каждое сердце наполнится Духом Твоим. О, Иисус, мы жаждем Тебя всем сердцем нашим. Иисус, мы говорим, Ты достоин принять.